Алло? Здравствуйте, Руслан Владимирович. Да, слушаю вас. Это отдел контроля качества магазина Alt Energy for You. Вы ранее приобретали у нас катушки Мишина, верно? Да. Угу. Хотелось бы узнать, помог ли вам прибор? Я сразу же. Алло. Значит, Да-да. я не могу сказать однозначно там, помог или не помог, там, разные, разные всякие штуки. Однозначно какой-то эффект есть. И я единственное, что не могу, на своем примере точно сказать, что вот он меня там избавил от чего-то там и так далее. Но какие-то эффекты на теле, они явно присутствуют. Вот. Ну, плюс там семьи периодически помогают, допустим, на детях очень прикольно работает. Но поскольку я не только, скажем так, катушкой работаю, то в целом тут очень сложно сказать, что там все это в комплексе помогает, либо конкретно катушка, вот как так, если я понятно выражаюсь. Угу. Ну, я вас понял. То есть конкретные результаты какие-то есть, очевидные, да? Да. Ну, то есть я могу там точно сказать, что какое-то время назад, там, допустим, ребенок у меня что-то ночью закашлялся, и вот он прям не мог, прям вот какая-то, как непонятно, такая, не знаю, можно назвать, включка такая, да? Что-то случилось, он откашляться не может, уснуть не мог, там, все. Ну, я что-то как-то, недолго думая, быстро катушку под него подложил, там, и он буквально там через 10 секунд уснул, и все, больше всю ночь не беспокоило это его. То есть, такие и иногда вещи прям вот удивительные случаются. Да, там вот конкретно можно сказать, что помогает. Ну, вот на мне, к сожалению, к счастью, правда, на мне мало чего срабатывает. Я не могу пока утверждать. То есть, может быть, мощности не хватает, может быть, не хватает, может быть, совершенно не тот метод надо использовать. Ну, в общем, как-то так. Я вас понял. Хорошо, спасибо большое. Скажите, пожалуйста, могу ли я опубликовать ваш отзыв на нашем сайте? Да, конечно, можете, пожалуйста, там опубликовывайте. Вот, я, кстати, знаю, у вас там есть новая катушка, да, к этим самым, тем же самым генераторам. Правильно понимаю? Ну да, недавно, да, линейка была дополнена. Угу.